Іран каже, що за 72 години може відбутися певний удар, який він буде ще думають. А, і тут я пам'ятаю минулий удар Ірану по Ізраїлю, коли всю ніч практично летіли і дрони, і а, ракети а, долали вони досить велику відстань, але разом з тим. Ізраїлю допомагали відбиватися від цієї масштабної повітряної атаки а, союзники, і Сполучені Штати, і Великобританія, і навіть, здається, французи там теж щось збивали. А, цього разу буде так само, скоріш за все, тому що Сполучені Штати, ну принаймні Ллойд Остін, я бачив, що казав, що так само буде допомагати Ізраїлю. А, як Ізраїль готується? Ну я розумію, що в умовах війни з Хамасом. Яка триває от від 7 жовтня. В принципі, Ізраїль, мені здається, готовий до будь-яких сценаріїв. Але все-таки е які сценарії опрацьовуються вищим політичним керівництвом? Що це може бути? Що передбачається? Ну З точки зрення підготовки. Израильская армия приведена в состояние максимальной боеготовности, там отменены увольнительные Вот на эти выходные, на ближайший шаббат э, авиация, ПВО, все в общем находится в состоянии максимальной боеготовности, изменений в инструкциях командования тылом, это наша система гражданской обороны, пока не было но в некоторых муниципалитетах по собственной инициативе там отменили ряд массовых мероприятий на выходные там э, собрания всякие празднества на открытом воздухе проверили систему бомбоубежищ общественных, в общем, как бы опубликовали список супермаркетов, которые будут работать в случае даже там масштабной атаки, масштабных отключений электричества или что-то в этом роде. Короче говоря, в общем, подготовка на самом деле достаточно рутинная, я бы так сказал. Ничего такого сверхъестественного не происходит. Вот если сейчас тут выйти на улицу, не увидишь, не возникнет ощущения, что что-то там такое готовится, прям апокалиптичное. Что касается сценария, то тут есть вопрос. Вряд ли он будет такой же... Ну, наверное, он будет схожий с тем, что было вот в ночь с 13 на 14 апреля. То есть это массированная атака была с территории Ирана. В этот раз она может быть массированной, но с территории не только Ирана, а и всех его прокси. Это Ливан, Хизбалла, это Сирия, Ирак, Хуситы Йеменские. В общем, вот по всему периметру буквально вопрос здесь не в том, что, что сделает Иран. Вероятнее всего, Иран, конечно, постарается нанести удар как бы мощный, но ограниченный тем, чтобы не нарваться уже на встречный удар Израиля. Потому что вот в случаях, в условиях такой эскалации можно очень быстро разогнать ее до состояния большой войны. Поэтому Иран сейчас вот выбирает такой вариант, чтобы вот как бы сохранить лицо, ответить на ликвидацию Хани в его столице, но при этом не нарваться на большую войну, потому что к ней, возможно, Иран еще вот не готов. И поэтому вот они сейчас думают над тем, как бы вот так красиво нас атаковать, но при этом, чтобы вот не не получить в ответ еще более мощный удар, чем они нанесут там по нашей территории. Пишут там раз, разные вещи о том, что вероятнее всего будут атакованы военные объекты где-нибудь в центре страны, в районе Хайфа, например, но гражданскую инфраструктуру трогать не будут. Как Израиль отреагирует на, на, этот удар? Вот это самый большой вопрос сейчас. То есть если реакция Израиля будет необычная, там какой-то небольшой удар да, с так, чтобы только обозначить намерение, а вот прямо-таки мощные использовал все возможности, ну, которые мы видели, например, во время атаки на порт Хадейда в Йемене, да, ну, в Хадейде э, атаковали 10 самолетов, а вот есть их будет 150, скажем, и они атакуют там нефтепромыслы иранские, например, или там Тигеран тот же. Да? Понятно, что иранское ПВО не справится с отражением такой атаки. Вот в принципе не справится. Поэтому сейчас вот Ситуація в такому, от знаходиться е, на такої очень опасної, але розвів, куди це все пойде? Добре. От ви кажете, що Тегеран думає над ударом так, щоб не спровокувати велику війну. А я, от зараз так уважно розглядаю на мапу близького сходу, де що і як розташовано. Ну, я в принципі її і знав, але зараз просто щоб максимально якось для себе візуалізувати. А якщо розгорнеться, дійсно можливо, не зараз, можливо, через кілька місяців. Можливо, обмін певними ударами зараз обережними, але з послідовною ескалацією, все таки спровокує велику війну. То на території якої з країн вона може відбутися? Є країни, які е, намагаються уникнути, скажімо, взагалі якоїсь е, ролі в цьому конфлікті. Е, є країни, які маскуються під нейтральних, але насправді підтримують е, ту ж саму, е, ну той же самий там палестинський народ, е, е, де можуть розгорнутися бойові дії, е, е, якщо повномасштабна війна розпочнеться. Это хороший вопрос. Ну, есть на Ближнем Востоке умеренные арабские режимы, скажем, Иордания, Египет, страны залива, которым, естественно, это все даром не нужно и которые находятся в серьезной конфронтации с Ираном, кстати. Да, Израиль много раз уже предпринимал попытки, и периодически довольно успешные, сформировать такой альянс против Ирана. Ну, это такая ближневосточная НАТО, только с более такими агрессивными и наступательными намерениями. Если развернуться боевые действия, вот да, если рассматривать самый такой апокалиптичный, катастрофический сценарий, то территорию Израиля и американские военные базы на Ближнем Востоке будут атаковать э, со всех сторон, где находятся иранские прокси. Это Сирия, Ирак, Йемен, Ливан, разумеется, там находится Хизбалла, самая большая негосударственная армия планеты, и, соответственно, с территории Ирана как такового. Израиль, в свою очередь, будет отвечать всем по периметру, буквально включая и Иран тоже. Американцы с большой долей вероятности подключатся к этой войне, потому что у них здесь находятся силы центрального командования, довольно мощная группировка, плюс со стороны Восточного Средиземноморья. Короче, возле, возле Кипра сейчас находится группировка американского флота, обладающая тоже такими приличными возможностями. И со стороны Красного моря авианосная ударная группа авианосца Теодор Рузвельт. Она там сейчас возле Аманского залива находится. Ну, понятно, что ее целью будет, вероятнее всего, Иран или Йемен. Или Иран и Йемен вместе. Так что тут может такая располыхаться очень серьезная война. Как бы сектор газа можно из этой формулы исключить, военные возможности Хамац очень сильно подорваны, вряд ли он там способен что-то сделать. Поэтому для Израиля, с точки зрения воздуха, война будет вестись со всех сторон. С точки зрения наземных операций, то это будет вероятнее всего Южный Ливан. Але разум с тем, Израиль не подтверждает удар. В Тегерані і знищення власне Ханії, Ізраїль підтвердив виключно знищення Фаїда Шукра в Бейруті, в столиці Лівану. Причому ну, насправді багато хто здогадується, що знищення Ханії це власне справа рук чи томосаду чи Цахалу. Ну в будь-якому разі ізраїльський слід там точно є. Чому Ізраїль не підтверджує а, і це знищення? А, ну, тобто, готові, наприклад, на певну конфронтацію з Ліваном, оскільки підтвердили вже, але от знищення Ханії в Тегерані поки що утримуються від такого. Чому? Ну, э, трудно сказать, кстати, почему не взяли на себя ответственность раньше, вот до 7 октября, условно, да, или там до иранской атаки в апреле. Я бы это отнес на счет вот этой концепции, которая многие десятилетия была в Израиле по отношению к Ирану, не только к Ирану, там к различного рода вот таким режимам, к той же Сирии, например, Мараха Байна Мильхамот она называется, э, Мабам, то есть это как сказать по-русски, кампания между войнами. Когда Израиль вел какие-то действия против Ливана, против Ирана, против Сирии, но официально на себя ответственность не брал, чтобы давать этим режимам возможность сохранить лицо. Вот кто-то там кого-то убил, кто-то чего-то взорвал, но это не мы, мы это не знаем, вот думайте, что хотите, и таким вот образом избегали большой войны. Но 14 апреля Иран сломал эту формулу. 14 апреля впервые за все время существования этого режима, вот с момента Исламской революции, Иран нанес прямой военный удар по территории Израиля, со своей территории, то есть совершил прямой акт войны, дав фактически повод к войне. Почему в данном случае Израиль не берет на себя ответственность за ликвидацию Хани, я не знаю. Есть, видимо, какая-то для этого там мотивация, но мне она неизвестна, хотя плюс-минус понятно, кто за этим стоит, конечно. А, тоді ще такий момент. Ну, звичайно, що війна на близькому сході ну ні нікому не потрібна, окрім ну як така повномасштабна війна, звичайно. Але на всі пропозиції Сполучених Штатів знайти точки дотику і припинити активні бойові дії з Хамасом, прем'єр-міністр Бенімінітаньяху завжди відповідав відмовою. І готовий е, продовжувати далі бойові дії, щоб знищити це терористичне угрупування. І на цьому тлі, звичайно, зі Сполученими Штатами є певні, е, скажімо, ну такі м, натягнуті стосунки через це. Е, разом з тим, ми розуміємо, що є і певне невдоволення всередині Ізраїлю діями мені особливо е, багато хто. Е, Вірить в версію того, що цей напад, який стався 7 жовтня з боку Хамасу, а, ну скажімо, там роль Нітаньяху не пряма, а опосередковано буцімто не були готові. Чимось схоже насправді з ситуацією і в нас, і в Україні мається на увазі, що не попередили, не підготувалися, прошляпили. Ну якось так. А, і я розумію, що насправді, допоки тривають бойові дії з Хамасом, допоки опозиція і невдоволені ізраїльтяни. Діями Нітаньяху не розгортають проти нього ну прямо таких, скажімо, активних дій. Тобто, допоки тривають бойові дії з Хамасом Нітаньягу при владі, скоріш за все, що коли закінчаться вони, то і Нітаньягу буде змушений якось ну щось робити, робити якісь дії в разі повномасштабної війни. Що буде з е, прем'єр-міністром? Ну, я розумію, що ніхто не буде міняти військовий кабінет, але разом з тим, чи готовий Ізраїль на чолі з Нітаньяху е, вступати в такий великий конфлікт? Ну, В випадку повномасштабної війни нужно буде подождати, поки вона закінчиться. Вряд ли, Ізраїль піде вибирати нового прем'єр-міністра. новую коалицию, да, новое правительство, пока у нас будет вот такая войнечка, я в этом сильно сомневаюсь. Да. об этом много говорят о том, что вот э, правительство Нетаньягу виновно в провале 7 октября, есть там определенное противодействие со стороны власти в создании государственной комиссии по расследованию, это все как бы да присутствует, э, но Версия того, что Нетаньягу прям сознательно затягивает боевые действия для того, чтобы оставаться у власти, что-то мне как-то не кажется, она прям совсем уж такой, как бы это сказать, достоверной, что ли. Другое дело, что изначально он сам, в, той, в частности, продекларировал две цели этой войны против Хамаса. Это уничтожение Хамаса и освобождение заложников. Это, очевидно, были цели, которые друг другу противоречат. Если ты кого-то собираешься уничтожить, а у него находятся твои заложники, то довольно странно дать им пытаться договориться о том, что вот, значит, э, отдайте нам заложников, а потом мы вас уничтожим. То есть изначально не были правильно расставлены, на мой взгляд, опять же, приоритеты, что мы делаем в первую очередь, а что во вторую. Но с другой стороны, Хамас действительно понес тяжелый урон. С военной точки зрения его потенциал очень сильно подорван. И если израильская армия еще продолжит какое-то время кампанию, а сейчас ее интенсивность уже очевидно снижается. Если она сохранит контроль над коридором Филадельфии, это участок границы между Египтом и Газой, то восстановиться у Хамаса не получится. Дальше вопрос там будет договоренности, там, кто будет контролировать Газу, какие контингенты там будут размещаться, вопрос договоренности с Белым домом, с Западом и так далее. В общем, короче говоря, к политике Нетаньягу много вопросов, тут спору нет даже больше, чем много, прям два вагона к нему вопросов. Но пока речь о том, что он уйдет в отставку и у нас там будут выборы, пока речь об этом не идет. Пока вот идет война, еще сейчас ожидание иранского ответа, опасность большой войны. Пока все эти вещи как бы вот ну, не то что Разумимо. забыты, нет, а, да, они просто немного отложены. Зрозуміло пане Сергій, дякую вам, дякую за ваші відповіді. Ну насправді напруженість е, зростає. Ми за цим всім уважно стежимо. Сергій Ослендер, ізраїльський журналіст, автор телеграм-каналу Війна з Ордою, щойно був з нами на зв'язку. Дізналися ми які настрої панують в Ізраїлі.